То есть, наверное, связи. Спасибо. А если будешь так описывать свои действия, почему Повністю закінчили повторювали. Повністю закінчили. Подруження? Так. Офіційно. Киевская дежурная часть, слушаю вас. Сотрудниками Одесской полиции в рамках рассмотрения заявления о пропаже девушки, студентки одного из юридических вузов города Одессы, по горячим следам был задержан подозреваемый, который обоснованно подозревается в совершении ряда тяжких преступлений. В ходе проведения неотложных следственных действий его вина в совершении убийства вышеуказанной девушки была полностью доказана. Также проводятся следственные мероприятия по установлению его причастности к убийству женщины, имевшей место в 2014 году в городе Теплодаре. В настоящее время проводятся неотложные следственные мероприятия по документированию преступной деятельности, а также сбора всех имеющихся улик по данным уголовным производствам. Задержанный в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины, ему инкриминируется часть 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины, а также часть 4 статьи 187 Уголовного кодекса Украины. Также мы его обоснованно подозреваем в совершении иных особо тяжких преступлений в период с 2005 года по настоящее время, совершенных как на территории Одесской области, так и в целом по Украине.